Хей-хей-хей, дорогие друзья, с вами Боузиз. Да, и сегодня я только что, не только что, час назад пришел из школы. Простите. Момент кашля. Хитрый батон. Простите. Я вернусь, когда прокашляюсь. Ну все, вроде хорошо. Извините, я больной. Блять. Ну ладно, продолжаем. Сейчас. Что-то у меня слюни окрашиваются, молясь. Ебучий случай. Ну и начнется... Ладно, когда игра начнется, я... Ну ладно, я вернулся. Вроде получше. Блять. О, хорошая карта. Ну да, я... Сейчас мы продолжаем. А лук тут нельзя купить? Нет, нельзя. Вроде откашлялся. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, один уже слился.
Аль-Каида! Я за Аль-Каиду! Аль-Каида! Аль-Каида рулит! Ушла от меня ведьма! Ушла от меня гадкое существо! Ну, ребят, хорошая игрушка. Точнее, мини-игрушка. Во! Вот здесь еще нафармлюсь. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Надо, чтобы вот эта дрянь взорвалась. Иди сюда, Адольф. Иди сюда. Мы арава великих рыцарей. О, с кого-то меч дропнулся, я видел. Слайм. Вот дайте мне убить нескольких дебилов. Я что-то молчу, ребят. Уже как 2 минуты. Ну давайте, босса гасим сейчас. 10-я волна. Тебе сколько у него жизней? Все. О, мать моя женщина! Ребята, эпик, эпик, эпик! Эпик! Мать моя женщина! Мать моя женщина! Шал! Ушло мелкое говно. Мать моя женщина, Гаст! Мать моя женщина! Ребят, я не хочу ругаться. Ну, ребята, на этом мы будем заканчивать нашу серию. С вами был Баузис. Всем удачи. Всем пока.